Ну что, Keychron Q1. Это стоковая клавиатура, но в ней будут происходить некоторые изменения. Давай сначала посмотрим, что у нас тут внутри вообще имеется. Внутри у нас кастомные кейкапы уже стоят, я об этом сразу же скажу, потому что я заказчику посоветовал взять сразу, точнее поменять сразу кейкапы, и выбор пал, естественно, на кейкапы SA профиля, потому что, блин, ну я ему их советовал, это топовые кейкапы, и тут даже спорить не о чем. Цветовую гамму можно подбирать какую угодно, он выбрал вот такую вот цветовую гамму, сейчас мы на нее поближе посмотрим. В принципе, кейкапы вот такие желтые с синим выглядят очень даже прикольно. В принципе, самый кайф SA профиля кейкапа в том, что у них вот такие вот офигенные формы самого кейкапа. В коробке все идет по классике, ничего особо интересного для нас там нет. Клава вызывает максимальное доверие, она очень увесистая, тяжелая, металла просто не пожалели вообще ни капли. В принципе, все кнопочки, вот этот тумблер работают максимально приятно. Ближе к сути, сюда у нас ставят вот такие свечи KTT Kang White второй версии. Выбор пал именно на эти свечи, потому что у них есть одна очень интересная особенность, она заключается в звуке. И у них есть такой немножечко кремовый звук. Но для начала стоковые коричневые свечи. Тест на low light. Понял, это происходит, потому что у нас, соответственно, непрозрачные кейкапы. Но вот эта крутилка, она просто офигенная. Ее прям так и хочется туда-сюда крутить. Не знаю, насколько она полезна будет, в принципе, для работы, но приятно. Пока расскажу, что у нас, в принципе, происходило по свечам. По свечам получилась такая история, то что мы долго не могли с заказчиком определиться, что вообще заказчик хочет услышать по итогу. Но в итоге я его уговорил попробовать вот такие свечи, потому что я их очень давно хотел поюзать, и у них просто офигеннейший кремовый звук, который можно еще превратить как бы в своеобразный фок. Внутри клавы есть шумка, даже 2 слоя. Это неудивительно, потому что при заказе ты указываешь этот пункт. Пришло время самого интересного, это смазка, потому что пока мы добрались до стабов, нужно все-таки их сразу же и промазать. И тут внимание, смазывать я сегодня буду смазкой Super Loop. Да, не Crytex, все привыкли говорить то, что Crytex это просто лучшая смазка на планете, которая может в принципе существовать, но как меня удивил этот Super Loop, когда я его промазал. После смазки ты просто начинаешь это чувствовать, даже когда ты чуть-чуть совсем нажимаешь на кейкап, ты чувствуешь саму смазку, у тебя меняется звук, меняется тактильное восприятие, и когда будет саунд-тест, ты внимательно послушай, как я легонечко нажимаю на кейкап и какой там звук. Если ты внимательно прислушаешься, то ты даже услышишь смазку. Коричневые свечи у нас улетают в баночку далеко и надолго. Вот он, кремовый звук. Ну ладно, это все потом еще будет. Я хотел рассказать здесь о другом, о том, что у меня случилась такая проблема, что мой switch opener просто не подходил под этот свич. То есть нужно понимать, что у некоторых свечей есть свое своеобразное крепление, и такая проблема тоже может быть. Если ты с ней столкнешься, то тебе придется открывать свич ручками. И про смазку сразу скажу, то что Super Loop этот, он более густой, и, наверное, из-за этого получается такой эффект. Ну, посмотрим. Бля, руки теперь все в смазке, сука. Магический прием, бам. Ну и теперь наконец-таки можно послушать то, как звучит эта клавиатура. Нет, наебал, на самом деле я хочу рассказать еще одну интересную историю. Вот этот пробил, он в стоке издает пластмассовый звук. Если ты хочешь от него избавиться, то ты можешь просто внутрь него проложить шумку. А теперь можно послушать, что в итоге получилось.